Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос Воскресе! Сегодня мы с вами поговорим о таком явлении, как аборт и их последствия, их история, статистика и как избавиться, постараться избавиться от этих последствий. Душа человека рождается в момент зачатия, душа тела родителей. И рождается душа и тело ребенка. Того, той личности, которая никогда больше не родится и никогда больше не умрет. И вот в чем особенность аборта в том, что здесь не только наносится вред тем, кто это делает, и их потомкам, но еще и отрицательно сказывается на самом ребенке, потому что ребенок уходит на тот свет не крещенным, не получивший дара Духа Святого. И Такие дети, как сказал Господь, кто не родится от воды Духа, не может войти в Царство Небесное. То есть это та благодать, которую дал Господь Адаму, вдохнув в лице его дыхание жизни. И после только этого Господь его вводит в рай, то есть высшее измерение. И эти дети, они как бы не, не то что не дост... они не могут войти в Царство Небесное без дара Божьего. И в то же время они и ничего не сделали, чтобы заслужить ада. И вот эти, за этих детей, конечно, надо очень сильно молиться. Когда Господь создал человека, Он дал ему имя вечный разум. И дал Адам имя жене Ева. То есть это жизнь. И Господь так устроил, что Он сам жизнь и дает жизнь. И вложил в нас такую как бы, способность, тенденцию тоже давать жизнь. Для чего созданы? Для жизни, для радости и для любви. Если мы даем жизнь, как сказал Господь, да не оскудеет рука дающего, Господь дает нам больше благодати и милости. А если не даем, то включаем механизм саморазрушения. Когда римляне окружили Карфаген, то власти призвали горожан, чтобы они принесли в жертву 300 младенцев. И горожане принесли аж 500. То есть вот так бы мы отвлекались на добро и на слова Спасителя. То есть они сделали больше. Для чего? Для того, чтобы победить. Но это им не помогло. Так же само поступали и ханаанские народы. Вот ответ, почему Господь повелел уничтожить. Потому что если бы эта зараза распространилась, и их не уничтожить, то эта зараза распространилась на весь мир. И есть предание такое, что эта тенденция была для того сделана, чтобы среди убитых младенцев был убит тот, кто должен стереть главу змея, то есть Христос, Сын Божий, как это попытался сделать Ирод. И вот когда римляне взяли Карфаген, они его полностью уничтожили и сожгли. Они нашли кладбище, где было захоронено очень много детей. Детей, которые были принесены в жертву. Некоторые из них были не было им и 9 месяцев. То есть они были вызваны искусственными родами, рождены. Вот. И потом принесены в жертву. Для благополучия, для успеха, для победы, для здоровья и так далее. То есть вот для чего происходило вот это такое явление. И, к сожалению, тенденция и приходит к нам. Сто лет назад эта тенденция начала сильно возрастать, особенно с 22 года, когда... Большевики дали разрешение на аборты. И вот с тех пор, где-то было уже убито, ну так скромные по счёты, более миллиарда младенцев на постсоветском пространстве. И взять, если, например, нашу страну, Украину, то за годы независимости где-то столько, сколько было в начале. Помните, нас было 50, нас 52 миллиона то есть население целой страны. Для чего это все происходит? Для чего это все делается? для того, чтобы избавиться от проблем. Потому что лишний ребенок, ну, как в кавычках лишний, это растраты, это внимание, силы, здоровье и так далее. Но это все самообман. Потому что когда мы пытаемся убежать от своего креста, то, как говорит пословица, жадный платит дважды. И Господь все равно вычитает с нас то, что мы не дали на этого ребенка. В виде болезней, скорбей, каких-то потерь, кто-то ворует у нас, где-то мы не получим, что просим, или не полностью получим, где-то не сбудутся наши желания, или расчеты, то есть не говоря уже о том, что последствия могут быть таковы, что отражается и на психическом здоровье, и на физическом, и на бесплодии. Влияет, конечно, это на наркоманию, на пьянство, на самоубийство и так далее. То есть даже я скажу так, что если женщина работает в абортаре уборщицей и ничего больше не делает, и сама не делает аборты, она все равно эту негативную как бы, энергию она приносит домой. Такой был ученый покойный Петр Гараев. И он проводил эксперименты на, на, таком уровне, исследовав женщину до аборта и после. Установилось, что после 40 дней Датчики показывают, что ребенок есть. То есть его нету, но датчики показывают, что его биополе, там, фантом или как там называют, что вот, он еще существует ровно 40 дней. Но самое хуже это то, что, как говорил один святой, когда грех будет, не будет считаться грехом, а некоторые будут еще и добродетелями. Грех особенно страшен, когда в нем не кается, особенно если это происходит сознательно. То есть было бы полбеды, если бы просто мы грешили. Но самое хуже, когда мы в этом не каемся. Я не раз слышал такие ну, вопросы, что делать, если ну, вот женщина в браке вот, с мужчиной, а ну, приняла ребенка от другого, рожать его или не рожать. То есть вообще что делать в таких случаях? Ну, бывает такое. Что делать? Если бы не нарушала запад не р... прелюбодействия, не пришлось бы думать, что делать потом. Но, к сожалению, такое бывает. То есть беспорядочные половые отношения, они тоже влияют. Я говорю, а если там как-то защищаться, как бы ни защищался, стопроцентной гарантии нигде нет. И э, от болезни в том числе. Одна женщина мне рассказала, что от нее ушел муж другой женщине. И я спросила, а не было у вас абортов? Она говорит, был. И муж настоял, сказал, что или я, или ребенок. И она выбрала мужа, а муж все равно ушел. И в итоге она не сохранила ни того, ни второго. И знаю случай наоборот, когда женщина твердо сказала, что я выбираю ребенка, ты как хочешь. И в одних случаях обычно одни оставались, а других Господь давал другого мужа, получил, у которого нет таких глупых тенденций. Одна женщина, одна девушка встречалась с парнем. Когда парень узнал, что она забеременена, он ее бросил. И она возненавидела ребенка, считая, что он виновник. И она несколько раз пыталась от него избавиться, у не получалось. И вот она била себя по животу кулаком и говорила, что все равно я тебя убью. Потом все-таки он родился, семейная жизнь у нее не сложилась. Весь смысл ее жизни вот был в, этом, в ее сыне. Она его полюбила очень сильно. А он чем больше рос, тем больше ее ненавидел. И сам не понимал почему. И когда вырос он в пьяном состоянии, он ее убил. То есть вот, к сожалению, братья и сестры, такое бывает. То есть сколько, если так разобраться, происходит абортов, которые без даже ну, без какой-то такой вообще уважительной причины, даже на наш взгляд. Потому что уважительная причина есть только одна. Когда стоит вопрос жизни между матерью и ребенком. То есть либо она, либо ребенок. И тогда дает церковь право матери выбирать самой. То есть не церковь за нее даже выбирает, она сама выбирает, как она посчитает нужным. Бывало говорят, а что если вот говорят, что да, нам будет. Я знаю много случаев таких, которые говорили, что будет даун. Они рожали, и никаких даунов нет. Рожали нормальных детей. При том, что из пяти раз, раза два нам тоже говорили, что у нас тоже даун родится. Вот. Так что я просто знаю это уже как бы не понаслышке. И они даже соглашались, будет даун, не будет. Но мы возьмем примем от Бога то что Он нам дает а если например Он умрет потом вот родится и умрет говорит но ну, мы его покрестим и он уйдет туда ангелочком то есть он уйдет царство небесное и это будет молитвенник за весь род и греха на нас не будет то есть в этом как бы как это не тяжело не больно но все таки вот такой Господь часто забирает крещеных детей дабы они были молитвенниками за весь род вот а так это просто это грех на нас часто бесплодие является именно следствием абортов. Не всегда, конечно, но очень часто. Также мы знаем из Писания, что будет война. Война очень страшная, которая унесет третью часть населения. То есть получается, по-нашему, это 2,5 миллиарда человек. Скорее всего, что это действительно причина, одна из основных причин войны, это война с нашими детьми. То есть, по сути, это тоже идет война, которую мы как бы не замечаем, не придаем ее значения, но она идет. Кровь льется, если мы помним, что кровь Авеля, одного человека, как Господь сказал, кровь брата твоего, вопиет от земли, то каждый день происходит у нас, по данным ВОЗ официально, до 50 миллионов абортов в год. Это официально, неофициально, может и больше. Это несколько, один аборт за несколько секунд. вот эта кровь, она льется, и этот грех вопиет об общении. И вот что делать, братья и сестры? Что делать, если это произошло? Ну, первое, что это больше этого не делать. Второе, это, конечно, покаяться в этом, искренне покаяться. Вот, не искать себе никакого оправдания. Если бы Адам и Ева не искали оправдания, они бы остались в раю всей этой истории, которая кровавая, что у нас, ее бы не было. Потому лучше вину взять на себя. Научить детей и внуков этого не делать. Можно также помогать тем, кто ведет антиабортативную кампанию. То есть помогай помогающим. Помогать многодетным, сиротам. То есть, ну, вообще можно и помолиться, сказать, Господи, помоги мне, укажи, что мне делать, как лучше. Одна женщина сделала 2000 абортов. Ну, как врач, никак а -а -а. не сама. Так это она уже давно умерла. Вот. Сделала, и как-то она задумалась, что что-то она делает не то. Когда начала она узнавать, она поняла, что она участвует в смертном грехе. И это все ложится на нее и на ее род. И вот она пошла к священнику и взяла себе такую эпитимию. То есть отговорить тех, кто хочет делать. Сколько она говорит, я сделала, столько должна отговорить. То есть 2000. И она тогда на тот момент, я помню, отговорила уже больше 600 человек. Все-таки это действительно возможно исправить. Ну и, конечно, молиться Господи, помои, чтобы в разуме тех, кто хочет сделать, и сделать, моей, чтобы они этого не сделали. Ну, а если с Божьей помощью, если кто, например, вот сделал аборт, если еще такое, ну вот это, конечно, если позволяет здоровье женщине, да, если она может, вот, то родить там хотя бы одного минимум вместо тех, кого, э, ну, кого она так как бы убило. Если, конечно, позволяет здоровье, возможность. Взять на себя правила и молиться каждый день за этих деток. Потому что они ждут нашей помощи. Вот, они ждут наших молитв и наших добрых дем. Так как они не крещены, чтобы они имели ту радость, которую имеют крещенные детки. За них надо, конечно же, приносить покаяние. Как Господь сказал, и со покайте, сотворите достойный плод покаяния. И придет время, когда будет встреча Наша встреча с ними, и чтобы она была радостной, счастливой, надо, конечно, позаботиться о заглаживании греха, потому что нет такого греха, который бы Господь не простил, и нет такого, такой беды, которую Господь не мог бы исправить. Почему Он ждет, Он, про, он как бы предлагает нам, зовет нас, чтобы мы его позвали к себе, впустили, и Он со своим действием, со своей любовью, милосердием, всем могуществом, Он исправит и это, хоть и тяжелое последствие, но Он это он все искупил.